Приветствую всех на своем канале. С вами Анна. И сегодня у меня будет коротенькое видео. Я вот забрала только что из багетки свою оформленную работу Европейское бистро. Очень она большая получилась. С рамкой 60 на 46 сантиметров. Вот такая вот работа. Не знаю, как вам видно. Уже носила я ее по-всякому ставила, чтобы не отсвечивала. Пыталась как лучше снять. Вот такая вот работа. Рамочку я заказала такую темно-коричневую. Это пластик. Все сдержанные цвета. Такие паспорту светло-светло-бежевая. И вторая нижняя, темно-коричневая. Не захотела я делать никакие цветные рамки. Ну, по-моему, здесь и так в самой работе цветов достаточно. Очень она сама по себе яркая. Вот, и я ее хочу повесить в кабинете. Там у нас мебель такая темная. Я думаю, что смотреться будет хорошо. Вышивала я эту работу не по оригинальному наборчику. Это была копия от Ласка. Вышивать мне очень понравилось. Честно говоря, от работы массу удовольствия получила. Наверное, 50% работы здесь вышивается полукрестом. 3, 4, 5 нитей. Очень интересно вообще мне было вышивать. Сам процесс вышивки очень понравился. Очень много здесь бека. Это была моя первая работа с таким обилием бека. И первая работа, где я делала французские узелки. Ну, очень они, конечно, украшают. Французские узелки я делала уже после того, как постирала и погладила. Поэтому они такие остались выпуклые, как бисеринки. Сейчас я покажу чуть поближе, как получится снять вот Такое вот двойное паспорту. Мне нравится оформление. Я, в принципе, и хотела. Такую рамочку строгую смотрела. Я очень много вариантов оформлений. Но вот такой вот вариант мне понравился. И мужу ему понравился, и сыну. Короче, все остались довольны. Вот такая вот работа вблизи, конечно, отсвечивает. Очень вообще мне нравится. Многие уже, кто ее вышел. Ну, очень интересно. Люблю такие работы, где множество мелких деталей, где есть что порассматривать. Очень мне нравятся вот мои французские узелочки. Вот эти вот все надписи. Очень интересно. Эти вазы с цветами, столики. Красиво. Не знаю, мне очень нравится, я довольна своей работой и оформлением. Долго она у меня лежала, полгода не оформлена. Закончила я ее еще в феврале. И вот, наконец-то, я ее оформила. И теперь надо ее повесить. Спасибо всем за внимание. Спасибо, что зашли на мой канал. До свидания.